Доброе утро, слава Ісусу Христу. Ми знову на утренній молитві будемо молитися Господу, тому що ми знаємо, що Він чує, Він відповідає на кожну молитву. І от читає 45-й Псалом Бог нам при і силах, скорий помощник в бедах. Посему не боїмося, хоча б покалібалася земля, і гори двинулись в серце морей. Пусть шум'як взимаються води їх, трясуться гори і волнення їх. Слава Ісусу Христу! Бог нам прибіжище і сіла, і защита, і покров. І ми на протяженні цієї війни і до війни ми видели руку Божу і ми продовжуємо Його руку, тому що Он нас благословляє, дає нам все, то, що нам необхідно, дає силу, дає і пищу і духовну, і фізичну. Слава Ісусу Христу. Слава. Так що ми дуже вдячні за його милість. Ми зараз помолимося, щоб ця молитва була благословена, і всій молитві Ти був прославлений. Батько Небесний, ми в цей час склоняємося перед Тобою, прославляємо величаємо Твоє святе ім'я. Дякуємо, що ми можемо, Господі, зранку, Господі, ми вже прибігати до Тебе, Боже, чути твій голос, бачити відповіді на молитви, Господі. Дякуємо Тобі, Боже, славим Тебе і превозносим, бо Ти єдиний достойний слави і хвали. Ми дякуємо, що сьогодні дуже благоприятне время для того, щоб для розпростюження Євангелія, що сьогодні люди навертаються до Тебе, Господі. Ми благо... дякуємо Тобі, Господі, що ім'я. Твоє прославляється, і ми просимо Боже благослови цю молитву, Господі, щоб всякий, хто почув Господь, Тебе його серце було відкрите для прийняття Твого Слова. Слава Тобі, величез в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Біля мене сидить мій друг. Ми дуже багато років вже знайомі. Слава Ісусу Христу! Це вірний і настоящий християнин не тільки на словах, але й на ділі. Слава Богу, він спочатку війни він нікуди не втік, не побіг, але він дуже багато трудився на евакуації. І велика йому подяка, що Бог розположив його серце працювати. Слава Ісусу Христу. Навіть тут недалеко Його дім знаходиться і навіть був прильот в Його дім, і навіть це його не вибило з сідла. Він продовжував працювати. І слава Богу. От, Віталій, як ти це ти, ти, ти пережив? Тому що е, прильот в, в ти стояв, як там молився. Розкажи, будь ласка, е, що давало тобі сили, натхнення трудитися, спасати людей, вивозити людей і також після, після обстрілу е, оставатися на плаву? Ну, слава Господу, Це да. Господь, Господь, звісно, дає сили, дає благодать, устройство. І Господь дає нам волю, знати Його волю, Тві. люди знают волю Божью. Знаете, и есть воля Божья, есть воля человеческая. Просто что мы выбираем знаете, на этот момент? Если ты выбираешь волю Божью, то не всегда это гладко, но это всегда во благо. Знаете, Писание говорит, что в Еремии 29 главе 11 стихе. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь. Намерения во благо, а не во зло». Поэтому, то есть... Доверяя Господу, мы знаем, что мы храним и Господом, и все, что с нами происходит, конечно, мы можем через это пройти. Знаете. Потому что даже вот сейчас тяжелые, тяжелые времена и в стране, и в частности у людей. Не хватает многих вещей. Но самое главное веры не хватает знаете, людям. Но, имея веру, можно все перейти. Поэтому... Ничего особенного там не было. Ну да, у меня был прилет, и там, снаряд взорвался у меня на крыше прямо, когда я в доме был, молился на коленях. Ну, Господь как бы открыл тот момент, что я, я прямо видел этот снаряд, который летит, и я понял, что он меня летит, знаете, такое, как бы, потому что, знаете, ничто не происходит э, с верующим человеком. Не по воле Господа. Знаете, это раз. А второе, Господь, конечно, открывает свою волю потом, чтобы что будет происходить. И, конечно, Господь. Я доверяю Господу и даже испугаться не успел и не понял, что произошло, честно говоря. Поэтому особо ничего там не было такого героизма. Знаете, это. А второе, ну да, занимались эвакуацией, о чем я говорю. То есть это воля Божья. Если ты видишь возможность послужить, возможность что-то сделать в своей жизни, и пренебрегаешь этим, этим знаете, прикрываясь какими-то причинами, то знай, это не всегда будет. То есть это такая возможность может быть уйдет у тебя, знаете, и ты не послушаешь. Ты не заработаешь той наградой, которую Господь приготовил для тебя, знаете. Потому что Писание говорит, Христос говорил, что собирайте сокровища на небесах, а не на земле. То есть, таким, тем, тем самым, исполняя волю Божью, ты, мы ну, собираем сокровища на небесах и Выполняем волю Господу, служим людям другим, знаете, и это приносит радость э, не только этим людям, а тебе самому. Потому что гораздо, гораздо лучше давать, правильно, чем принимать. Аминь. Вот, Аминь. вот э, э, да, э, Сергей много гуманитарки раздавал, да, и Словence. вроде как бы раздаешь, раздаешь, она, она не кончается, знаете, да, и, да, и, знаете. И люди не кончаются. Ну да, приносит радость, а ему это приносит радость, потому что ну, Сергей Алексеевич, вот, великий да. человек тоже, не да. уехал и мог бы, да, и... Збіжати в Америку, наприклад, а він, да. слава Ісусу Христу. Я дуже вдячний, що даби, ми з першої секунди, як повна масштабна війна почалась, ми з дружиною прийняли рішення нікуди ми не їдемо. Ми остаємося, що б там не було. Ми остаємося тут і будемо служити Господу до кінця. Ну, Віталій, це дуже добре. А от дивись, ти дивись, ти відправив дружину і хоча мав, мав можливість виїхати в місті з дружиною, і навіть за кордон виїхати, не тільки в Западну Україну. Ну, ти, я я бачив, як ти проведжав свою дружину з діточками. На сьогодні в тебе вже троє діточок. І ти, ти повернувся і продовжував працювати, не поїхав, не, не тікав звідси. Як це тобі вдалося це отак, саме, отак, отак, дружину відправити і самому залишатися тут? то ну, как бы знаете, то, на этой на то, то, то время было такое что спасали дальше спасаешь все ценное самое ценное так или иначе в жизни то есть ну для меня ценная конечно это жена и мои дети были в первую очередь то есть как бы за себя не не сильно думаешь поэтому отправив их знаете как стал спокоен в этом плане понятно я верю господу доверяю но как передать эту веру там, другим, другим, да, да, которые боятся, когда когда тебя стрель, ну, целенаправленно поливают градами минометами и, и, и артиллерией по городу, потому что ну, большой страх приходит, поэтому мужчина мужчине легче в этом плане, ну может он не, не так подвержен да, страху, поэтому он и мужчина Поэтому ну, да, я как это бы зависит от, от мужчины, наверное, от... тоже это да. Самое, да, так что... Ну я После... понимал, что мое место здесь, а куда-то бежать. То есть на тот момент я просто я понимал, что моя жена едет в конкретное место. Там у меня была сестра, конечно, как бы в этом я был спокоен. И то есть никуда то попал и отпускал своих родных, а именно в определенное место. И в этом плане я был спокоен, потому что да уже оставался, оставался не самый, я повторяю что я был в церкви и тут мои братья и у меня мои братья мои со мной вот они уехали правда сейчас уже дудкины с братом они ноч прямо ночевали мы на одной кровати лежали потому что, потому что не было света не было тепла у Андрея Николаевича Дудкина прямо снаряд град то есть точнее попал прямо в дум в то место где он сидел пять минут назад то есть он, господь его вывел и ну есть свидетельство там на, на Ютубе. В Ютубе, то есть его Господь вывел и попал в снаряд, и то есть от дома ничего практически не осталось, все, все взорвалось. Поэтому, да, было много работы, и не, не страшно, знаете, мы не то, что мы сидели, Сергей, Сергей знают что мы не сидели по домам, не по подвалам не прятались в это время, то, поэтому... Ну і, тали, будь ласка, помолись, щоб Бог дарував нам ще більше сили, дуже багато праці на сьогодні, дуже багато роботи, служителів не вистачає. Щоб Бог благословив, піднімав нових служителів. Звісно, щоб ім'я Господнє прославлялося через эти ситуації. Господь, ми прославляємо Твоє ім'я. Боже милості, праведний, ти даєш сили, Господь і немогшим. Ты обновляешь, Господь, подобно подоб орлу, Господь, силу в человеке. Боже, мы просим Тебя, Господь, благослови, Господь Святый. Это время, Господь, благослови верующих, служителей Твоих братьев, сестер наших, Господь, чтобы они прилагали благослови, усилия Господь, для того, чтобы благослови, войти благослови. в Царство а, Небесное, Господь. прилагали усилия, чтобы трудиться, чтобы были силы эти, Господь Святый, которые Ты даешь также. Помоги, Господь, народу Твоему, Господь Святый, чтобы он не изнемог, не ослаб в пути, да, Господи. но служил в чистоте, святости, неся Твое Святое Евангелие людям, Господь Святый. И чтобы люди, которые слышат это слово, каялись, спасались, принимали Тебя, Господи, чтобы происходили чудеса и знамения, и подтверждали, что Ты истинный Господь, да, ты. ты даешь все необходимое для жизни и благочестия. Слава Тебе, хвала за все, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Боже, ми також дякуємо за цю молитву. Ми просимо благословити цей день, щоб Твоє імені прославлялись, Слово Твое розпространялось в ім'я Ісуса Христа. І тепер ми скажемо чудову молитву, піднімемо наші руки. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.